Я прогуливаю, когда идет дождь, но только до обеда. Ясно. Ну, может, еще встретимся. Встретимся, когда пойдет. Перед тем, как заснуть, по утрам, едва открыв глаза, я сам того не замечаю, молюсь о дожде. Я думала, хорошо, что у этого мальчика теперь меньше поводов прогуливать уроки. Но в глубине души,